по поместной церкви с миром. Владать вам и мир с епископами, диаконами и со всеми святыми, как это было в одни Филиппийской церкви, в одни Коринфянской церкви. Господь всегда, сегодня и во веки тот же. Он на этом месте, Он и в нашей церкви с Смирне, Кривовского региона, Он и здесь, в Куда пойду от Духа Твоего? Куда от лица зайду? Зайду ли на небо, ты там, сойду ли в преисподнюю, и там рука твоя поведет и удержит меня десница твоя. Извините, что я говорю по-русски. Пускай Господь вас благословит. Я хотел бы подтверждение пастыря этой поместной церкви сказать такую притчу о десяти девах. Тогда я прочитаю. Это 25 глава Евангелия от Матфея. Я буду читать по-русски. Тогда подобно Царство Небесное десяти девам, которые, взявши светильники свои, вышли на встречу жениху. И из них было пять мудрых и пять неразумных. Неразумные, взявшие светильники свои, не взяли с собой масло. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как же них замедлил то задремали все и уснули. И как жених замедлил? Мы ждем голос жениха и невесты. Это и произошло. Мы ждем, когда жених и невеста придут в 11 часов на это служение, чтобы Бог сочетал через церковь. Но ну, написано, святые пришли, кто в 9 часов, кто около 10, мы выезжали без пяти, два, ну, плюс-минус, может быть, без этого. И наша душа, и душа нашего поместного пастора стремилась на этот дом. Потому что написано, вот здесь как написано, но «Ну как жених замедлил, но ну как жених замедлил. Да поможет нам Господь, чтобы мы не задремали, чтобы мы не уснули. Потому что написано, в полночь раздался крик жениха. Вот жених идет. И э, пробудились все девы, пять разумных и пять неразумных, и сказали, дайте нам ваше масло. пускай Господь поможет нам, э, чтобы у нас всегда хватало этого масла. И хотел бы перед тем, как э, мне дано буквально 10 минут от крайней мере, 15 минут, буду говорить коротко, э, хотел бы такую тему тему вашему назиданию сказать, потому что браты будут после меня говорить очень много. Это послание и соборное послание Якова, 3 глава, с 9 стиха и ниже. Им благословляем Бога, Отца, и им проклинаем человека, сотворенных по подобию Божию. Не из тех же уст исходит благословение и прекратие. Не должно, братья мои, всему так быть. И 11-12 стих. Те же э, тот же, э, течет ли из одного отверстия источника сладкая и горькая вода. Не может, братья мои, смоковница приносить маслины или виноградные лоза смоку. Также один и, и один источник не может изливать соленую и сладкую воду. Иисус, написано, что пошел на гору Елеонскую, а утром пришел в храм. Он сел и учил их. Там привели женщину, обвиняли ее в грехе. Но написано, что Иисус, как было в Евреям написано, в одни плоти свои сильным воплем и со слезами принес молитву и молитву. Он молился. И когда Иисус пошел тоже на гору Елеонскую, он молился. А утром его влекло в Иерусалим, в Иерусалимскую церковь. И он пришел в эту Иерусалимскую церковь, чтобы взыскать Бога. Еще будучи в отроческом возрасте, Иисус говорил такие слова, что ревность по доме твоем снедает меня. То Тема проповеди. Два человека пришли в храм. Два человека пришли в храм. Это Евангелие по-моему, от Марка. Два человека пришли к нам. Один человек был фарисей, а другой был мытарь. Это Бог говорит, что два сердца. С каким сердцем ты пришел в Дом Божий? В Варении написано, лукавое сердце человека крайне испорчено. Кто узнает его? А в Псалмах Давида написано, в 50-м псалме написано, сердце чистое сотвори во мне Божие, и дух правый обнови внутри меня. То есть с каким ты сердцем пришел на это место, Бог только знает. Еще даже то, тоже в этом же Псалме написано, еще нет слова на языке, а Ты, Господи, знаешь Его совершенно. Сзади и спереди ты объемлешь меня и полагаешь на меня руки. Но вы мы пришли, мы пришли, потому что прежде нас пришел Иисус Христос. И он уже каждое сердце благословил. Потому что написано в 66-м псалме, благословение Господне оно обогащает и печали не приносит. И когда вот эти два человека пришли в храм, мы это и я я буду говорить за эту притчу, когда они пришли в храм, они начали открывать Богу сердце. Открывать Богу сердце. Но когда... Сейчас я скажу, что как сегодня говорили. Когда они пришли в храм, и фарисей говорит такие слова. Я не таков, как этот мытер. И не, не как эти люди. Пощусь, даю десятину, и пребываю в храме Господнем. А другой мы так говорим, Господи, будь милостив ко мне грешным. То пускай Господь нам поможет, чтобы мы, придя в Дом Божий, как написано, не будем оставлять собрание свое, как есть некоторые обычаи. Не только тогда, когда веселье, когда этот праздник торжественный, а всегда, на каждом месте. Когда-то Юрий Васильевич говорил, надо приходить в собрание и в среду, и в пятницу, и в воскресенье. Но мы благодарны Богу, что мы сегодня пришли на это место, потому что кто, кого любит Бог, тот пришел на это место. А кто ходит в среду и пятницу, кто ходит в среду и пятницу, тот, тот, тот любит Бога. Пускай вас Бог благословит, чтобы, чтобы этот камень который отвергли строители, он сделал со главой угла. И это дивно от всего народа. Потому что написано, есть камень преткновения и камень соблазна. То, что я вам говорил за эти два сердца, да не будет у вас раздоров, споров, ябед, гордости, беспорядка. Так апостол Павел говорит. Но да будет у вас благословение, как это было в 66-м псалме. Благословение Господне, оно обогащает и печали с не, не собой не приносит. И когда в Таразаконе <клес> произошла такая история произошла такая история. Одни станут на горе Гевал, а другие на горе Горазил. То пускай Господь поможет нам, чтобы мы благословляли, благословляли их, благословляли, как я сказал за эти две горы. И хотел бы такой вывод сказать для всех вас. Но вы любите врагов ваших. Благословляйте проклинающих вас. Молитесь за обижающих вас и злословящих вас. Да будете сынами Отца вашего Небесного. Ибо Он повелевает солнцу восходить над злыми и добрыми. И посылает дочь на праведных и неправедных. Господь сейчас благословил нас своим благословением. И Он в дальнейшем, дальнейшем благословит. А они постоянно пребывали в учении, в общении, при ловлении хлеба, в назидании. Потому что написано Слово Христово, да вселяется у вас обильно со всякой премудростью. Научайте и вразумляйте друг друга псалмами, словословиями и духовными песнопениями во благодати воспевая в сердцах Господа. Но пускай вас Бог благословит, чтобы мы пришли на это место чистым сердцем. Как мы когда-то обещали Богу добрую совесть. И не только добрую совесть, но и чистую совесть спасает Воскресением Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Давайте помолимся.